Привет! Это краткая выжимка самых безумных событий глав с 281 по 285. Освежим память перед продолжением про Ханьли. Наш герой с толпой наемников врывается в эпицентр осады секты священных марионеток, чье несметное богатство привлекло армию безжалостных врагов. Во-первых, Ханьли прибывает на остров секты для трехлетней обороны. Это не просто земля, неприступная крепость с тысячами магических барьеров и механических воинов-марионеток, готовых к бою. Во-вторых, раскрывается истинный враг, вездесущий павильон, теневая сеть убийц, собравшая тысячи странствующих культиваторов, жаждущих бессмертия. Им пообещали все богатства секты после ее уничтожения, и они рвутся в атаку. Наконец, начинается мясорубка. Осада открывается метеоритным дождем, за которым следует чудовищный удар мечом от мастера стадии Золотого Бессмертного, внешний купол вдребезги. Секта контратакует, пробуждает 8 гигантских каменных марионеток размером с гору, активирует новый щит, наемники и высшие мастера сходятся в яростной битве. А теперь слушаем дальше. Глава 286. Неизбежная битва. «Ты избавил меня от необходимости гоняться за тобой», — равнодушным голосом заметил Луцзи, затем поднял свой серебряный длинный меч, прежде чем сделать шаг вперед, после чего он мгновенно исчез с места. Сразу же после этого бесчисленные полосы света меча врезались в лепестки надвигающейся проекции цветка снежного лотоса, и в одно мгновение произошло 1000 столкновений. От столкновения света меча и лепестков цветка раздался оглушительный визг, а близлежащее пространство сильно задрожало. «Увидимся на острове, товарищ Дао Сюйхань», — сказал Чун Луань, затем перевернул руку, чтобы призвать длинную черную саблю, прежде чем спрыгнуть прямо с черной духовной лодки, пикируя прямо на ближайшую марионетку острова. «Уверен, это не займет много времени», — пробормотал себе под нос Сюйхань, взмахнув рукавом в воздухе, и среди вспышки золотого света вылетело золотое кольцо размером с ладонь. Затем золотое кольцо быстро увеличилось в размере до диаметра более 300 метров, прежде чем зависнуть в воздухе. Затем Сюйхань пропел заклинание, и на поверхности гигантского золотого кольца мгновенно появились плотные слои рун, испуская лучи желтого света и вспышки грозных флуктуаций закона. В пространстве, охваченном под золотым кольцом, раздалась серия глухих ударов, и как будто порыв невидимого давления изолировал эту область и силой сжимал воздух внизу. Глубокая вмятина, соответствующая золотому кольцу, также появилась на поверхности разноцветного светового барьера внизу, и он начал неустойчиво дрожать среди непрерывного гудения. Сюйхань издал громкий рев, когда он силой толкнул ладонь вниз, и на световом барьере мгновенно образовалась длинная трещина, из-за чего он выглядел так, как будто вот-вот рухнет. Как раз в этот момент полоса синего света стремительно пронеслась по воздуху снизу, а затем с громким лязгом ударила по гигантскому золотому кольцу в небе. Золотое кольцо сильно вздрогнуло, когда в него ударила полоса синего света, и желтый свет, который оно испускало, также начал неустойчиво колебаться. В результате давление на световой барьер внизу значительно ослабло, что позволило ему вернуться к своей первоначальной форме. Выражение лица Сюйханя слегка помрачнело при виде этого, и он посмотрел вниз, чтобы увидеть красивую женщину в дворцовом платье, поднимающуюся к нему с мерцающим синим мечом в руках, и ее сопровождал молодой даосский священник в сером даосском одеянии. На поясе у даосского священника висела серебряная тыква, а в руке он держал золотой конский хвост. Его внешность ничем не отличалась от внешности обычного человека, но на самом деле это была чрезвычайно реалистичная высококачественная марионетка. «Я вижу, марионетка стадии ложного бессмертного», — усмехнулся Сюйхань, облизывая губы. Затем он сделал манящий жест одной рукой, и золотое кольцо вернулось к нему, прежде чем надеться на его запястье, после чего он повернулся и полетел прямо к женщине и молодому даосскому священнику. Тем временем культиваторы вездесущего павильона уже рассредоточились, и они летели к окружающим островам формации, они продолжали атаковать разноцветный световой барьер. К этому моменту они уже заметили, что световой барьер, похоже, был связан с гигантскими марионетками вокруг главного острова, поэтому, если бы они уничтожили эти марионетки, то световой барьер автоматически разрушился бы. Однако культиваторы секты священных марионеток, естественно, не собирались позволять им делать то, что им заблагорассудится, и они уже поднялись в воздух, чтобы противостоять культиваторам вездесущего павильона. Мгновенно завязалась ожесточенная битва. Большинство культиваторов вездесущего павильона были странствующими культиваторами, поэтому их силы и способности были довольно разнообразны.
На северо-западе один из культиваторов вездесущего павильона открыл сумку для духовных зверей, чтобы выпустить несколько десятков странных на вид свирепых зверей, каждая из которых было размером почти 300 метров, и они тут же набросились на армию марионеток, которой управляли культиваторы секты священных марионеток внизу. На юго-востоке кто-то вызвал гигантский черный флаг размером более 600 метров, и флаг выпустил порывы чернильно-черного иньского ветра, который мгновенно содрал плоть с костей многих низкоуровневых учеников секты священных марионеток. На юго-западе кто-то открыл белую костяную шкатулку, чтобы выпустить рой бесчисленных золотых шершней, которые начали атаковать культиваторов секты священных марионеток своими очень ядовитыми жалами. Напротив, силы и способности учеников секты священных марионеток были гораздо менее разнообразны, но они были полны решимости защищать свою секту ценой своей жизни, и с армией марионеток на их стороне они значительно превосходили по численности культиваторов вездесущего павильона, поэтому им удалось пока одержать верх. Высоко в небе все черные духовные лодки рассеялись, когда золотые узоры на их поверхности начали ярко светиться, и серия золотых копий толщиной в несколько десятков метров выстрелила из гигантских отверстий на нижней стороне лодок, прежде чем обрушиться дождем среди пронзительного визга. Сотни механических летающих кораблей, которые уже поднялись в небо, также начали ярко светиться, когда круглая формация в центре каждого корабля вспыхнул красным светом, выпуская непрерывный поток алых огненных шаров размером с жернов. Эти огненные шары сошлись в воздухе, образуя огненный шторм, чтобы противостоять надвигающимся золотым копьям, и раздалась серия оглушительных грохотов, когда огненные шары столкнулись с золотыми копьями. Золотой свет и алое пламя извергались во всех направлениях, погружая все небо в состояние полного хаоса. Пока в небе бушевала битва, внизу также происходила ожесточенная стычка. Некоторые из культиваторов вездесущего павильона сражались с учениками и марионетками секты священных марионеток, а другие, возглавляемые культиваторами истинного бессмертного, устремились к 8 гигантским марионеткам, стремясь уничтожить их, чтобы световой барьер, защищавший главный остров, был разрушен. Сотня или около того культиваторов секты священных марионеток, которые стояли на гигантской марионетке на юго-западном острове, крепко держали в руках серию золотых и серебряных талисманов, с напряженным выражением лица глядя в небо. Это был остров, на котором были размещены Ханьли и Целинь-9, и последний всматривался вдаль, говоря: «На наш остров идет более 200 культиваторов, трое из которых — культиваторы стадии истинного бессмертного, а в большинстве своем остальные — ниже стадии Великого Вознесения. Мы с тобой можем позаботиться об этих 3 истинных бессмертных, а культиваторы секты священных марионеток разберутся с остальными», — предложил Ханьли. «Именно об этом я и думал», — кивнул в ответ Целинь-9. С этим они не стали тратить больше времени на слова, прежде чем устремиться к приближающимся культиваторам вездесущего павильона. Раздался хор заклинаний, когда с вершины головы гигантской марионетки в небо взлетело множество талисманов, и из талисманов среди вспышек яркого света вылетели марионетки всех форм и размеров. Вслед за армией марионеток шли культиваторы секты священных марионеток. Среди 3 истинных бессмертных из вездесущего павильона один был коренастым и внушительным молодым человеком, слева от него стоял худой старик, который был немного ниже ростом, а справа от него — пышнотелая женщина. Как только старик заметил Ханьли и Целинь-9, его брови тут же слегка нахмурились, когда он тихо выругался себе под нос. «Что случилось?» — спросил коренастый молодой человек. Эти двое — товарищи по гильдии странников, и оба они члены Лазурной маски. «Какое ужасное невезение», — ответил худой старик. «Я помню, слышал, как ты рассказывал об иерархии своей гильдии странников, и ты сказал мне, что все члены гильдии в лазурных масках довольно грозны. Похоже, нас ждет тяжелая битва», — заметил коренастый мужчина. «Мне становится немного страшно после того, как я это услышала», — усмехнулась пышнотелая женщина. «В любом случае, я определенно не хочу сражаться с кем-либо из них в одиночку. Тот, что с маской быка, кажется немного слабее. Я разберусь с ним сам и оставлю другого вам двоим», — решил коренастый мужчина. «Хорошо, мы сделаем так, как ты скажешь», — тут же согласился худой старик, и пышнотелая женщина тоже не возражала. Когда 2 противоборствующие силы достигли расстояния в 3 километра друг от друга, все культиваторы ниже стадии истинного бессмертного предприняли сознательные усилия, чтобы дистанцироваться от культиваторов истинного бессмертного, прежде чем начать свою битву. Тем временем коренастый мужчина полетел прямо к Ханьли, а худой старик и пышнотелая женщина бросились к Целинь-9, один слева, а другой справа. Целинь-9 холодно фыркнул, когда он поднялся еще выше в воздух, увеличив расстояние между собой и Ханьли, когда он встретился со своими противниками лицом к лицу. Пока он был еще в нескольких сотнях метров от него, коренастый мужчина резко взмахнул запястьем в воздухе, послав полосу черного света, вылетевшую из его ладони прямо к Ханьли.
Затем полоса черного света резко увеличилась в размере, превратившись в массивный черный топор размером с небольшую гору в мгновение ока, прежде чем обрушиться на Ханли. Еще до того, как топор достиг Ханли, на него уже налетел свирепый порыв ветра, отбрасывая весь окружающий воздух в стороны и грозясь разорвать само пространство. Ханли был немного застигнут врасплох, не ожидая, что его противник с самого начала обрушит на него такую свирепую атаку, но это нисколько не помешало его скорости реакции, когда на его руке появился слой золотых чешуек, и он сжал руку в кулак, прежде чем силой ударить по лезвию топора. Раздался оглушительный грохот, когда порыв свирепого ветра пронесся по воздуху во всех направлениях. Ханли был отброшен на 300 метров, прежде чем он силой топнул ногами по воздуху внизу, чтобы стабилизировать себя. Тем временем гигантский топор отлетел назад и вернулся к своему первоначальному размеру, прежде чем его поймал коренастый мужчина, который также невольно отшатнулся на несколько шагов от огромного импульса, который нес топор. «Не ожидал, что ты тоже небесный бессмертный», — воскликнул коренастый мужчина. Ханли не обратил на него внимания, когда он сложил ручную печать, распевая заклинание, и его истинная ось тяжелой воды мгновенно появилась перед ним, испуская мощные флуктуации закона воды. «Вперед!» — скомандовал он, и истинная ось тяжелой воды начала быстро вращаться в воздухе, превращаясь в черное пятно, когда она устремилась прямо к коренастому мужчине. Истинная ось тяжелой воды двигалась чрезвычайно быстро, достигнув коренастого мужчины в мгновение ока. Выражение лица коренастого мужчины слегка изменилось при виде этого, и он схватился за древко топора обеими руками, прежде чем держать его перед собой, как щит. Этот топор был изготовлен с использованием многих видов драгоценной руды и материалов земного атрибута, а также на его поверхности было выгравировано множество усиливающих рун, что делало его чрезвычайно грозным сокровищем, которое было не менее прочным, чем первоклассные защитные сокровища, поэтому он был уверен, что сможет блокировать эту атаку. Глава 287. 2 против 3. Истинная ось тяжелой воды в мгновение ока достигла гигантского топора, и руна до воды на оси выпустила вспышку сил закона воды среди вспышки синего света, когда она врезалась в топор с непостижимой силой. Духовные узоры, выгравированные на топоре, мгновенно засветились, только чтобы быстро распасться, сразу же после чего весь топор сам рассыпался на бесчисленные осколки. При виде этого в глазах коренастого мужчины промелькнуло ошеломленное выражение, и на его груди мгновенно появилась вспышка света, образовав желтую проекцию формации, которая смогла сдержать истинную ось тяжелой воды. Брови Ханли слегка нахмурились при виде этого. Благодаря своей духовной связи со своей истинной осью тяжелой воды, он мог чувствовать, что ось как будто попала в болото, и вся ее сила была отнята. Он тут же увеличил свою отдачу бессмертной духовной силы, и мгновенно раздался оглушительный грохот, когда коренастый мужчина почувствовал, как ему в грудь врезался порыв горного давления. Несмотря на то, что бессмертный талисман на его груди нейтрализовал большую часть силы истинной оси тяжелой воды, это все равно было слишком тяжело для него, и его отбросило назад по воздуху с кровью, хлынувшей изо рта. Тем временем Целинь-9 вступил в ожесточенную битву с двумя другими культиваторами стадии истинного бессмертного. Пышнотелая женщина владела фиолетовым хлыстом с фиолетовыми перекладинами по всей поверхности. Хлыст испускал металлический блеск, и когда она взмахнула запястьем в воздухе, хлыст превратился в бесчисленные проекции, которые хлестали Целинь-9 со всех сторон. Целинь-9 владел старинным золотым мечом, которым он размахивал в воздухе с огромной силой, выпуская бесчисленные полосы золотого света меча, которые разрезали на куски надвигающиеся проекции хлыста. На лезвии меча ярко светились 9 звезд, образуя надежный барьер из ослепительного света вокруг него. Как раз в этот момент за его спиной внезапно промелькнула вспышка черного света, и из воздуха совершенно бесшумно выскочила худая фигура. Худая фигура носила набор острых серебряных когтей на каждой руке, и он вонзил эти когти прямо в световой барьер вокруг тела Целинь-9. Руны на серебряных когтях засветились, когда худой старик сильным движением развел руки в стороны, прорвав световой барьер. В его глазах промелькнул злобный взгляд, когда он внезапно открыл рот, и во рту у него появилась вспышка черного света, а затем изнутри выстрелила темно-зеленое сокровище игла, пронзая прямо в сердце Целинь-9 сзади. Целинь-9 все это время пытался следить за худым стариком, противостоя пышнотелой женщине, но он все равно не смог обнаружить своего нападающего, пока не стало слишком поздно. «Пора тебе умереть», — гоготнул старик с холодным блеском в глазах. Однако как раз в тот момент, когда его голос затих, за спиной Целинь-9 внезапно появилась вспышка золотого света, и появилось квадратное старинное золотое зеркало. Раздался легкий ляск, когда летящая игла ударилась о поверхность зеркала и мгновенно отскочила. Сразу же после этого изнутри зеркала раздался громовой рев, и при виде этого в сердце худого старика возникло дурное предчувствие. Он тут же открыл рот, чтобы вернуть свою летающую иглу, а затем отпрянул назад.
Внезапно по золотому зеркалу промелькнула вспышка света, и из зеркала с широко раскрытой пастью выскочил гигантский золотой тигр с огненно-красными полосами по всему телу, вцепившись в худого старика. В ответ старик взмахнул запястьем в воздухе, и тонкая зеленая нить слетела с его запястья, прежде чем превратиться в массивного лазурного питона, который набросился на гигантского тигра, прежде чем обвиться вокруг его тела. Тем временем старик отступил на несколько километров назад к пышнотелой женщине, жалуясь: «С этим парнем очень трудно иметь дело. Я должен был выбрать парня с маской быка». Как только его голос затих, он услышал мучительный вопль и поспешно обернулся, чтобы увидеть, как Хань Ли топчет грудь коренастого мужчины, отправляя его вниз к морю. Сразу же после этого Хань Ли также спикировал вниз к поверхности моря в виде полосы лазурного света. Похоже, ни один из них не является легким противником. И если мы не будем выкладываться по полной, то не только не сможем ничего разграбить из секты священных марионеток, но и легко можем потерять здесь свои жизни, мрачным голосом сказал худой старик. Нам действительно нужно серьезно взяться за дело. Пожалуйста, сдержи его для меня, пока я переоденусь во что-нибудь более удобное, сказала пышнотелая женщина с соблазнительной улыбкой. Худой старик невольно вздрогнул при виде ее улыбки, и он взмахнул рукавом, чтобы вызвать большой желтый флаг, за который он схватился обеими руками, прежде чем броситься к Целин-9. В то же время в глазах пышнотелой женщины появился злобный взгляд, когда она спустила воротник своего одеяния, чтобы показать плечо, а затем и часть руки, где была татуировка стройной женщины в красном платье. Женщина держала лютню с своеобразной улыбкой на наполовину скрытом лице. Эта татуировка была не просто косметическим аксессуаром. Вместо этого это было мощное сокровище, сделанное из человеческой кожи. Все это время она питала его своей плотью и кровью, и она была готова использовать его только сейчас, так как осознала, насколько опасна эта ситуация. Она начала петь особое заклинание, и татуировка женщины на ее руке внезапно стала довольно размытой, как будто все ее краски растекались и исчезали. В то же время кожа на ее руке начала приобретать красный оттенок, и то, что казалось сыпью, быстро появилось, прежде чем распространиться по всему ее телу. Женщина издала болезненный стон, когда черный плащ, который она носила, постепенно исчез, и она превратилась в женщину в красном, которая была татуирована на ее руке. После ее превращения ее уровень совершенствования поднялся со средней стадии истинного бессмертного до поздней стадии истинного бессмертного. Взмахнув запястьем, она выпустила из ладони малиновый зонтик из промасленной бумаги среди вспышки красного света, а затем раскрыла его в воздухе, прежде чем полететь к Целин-9. Женщина также парила в воздухе позади зонтика, говоря холодным голосом: «Мы должны покончить с ним как можно скорее». Как раз в этот момент из моря внизу раздался оглушительный грохот, и вверх вырвалась массивная волна, после чего из воды вылетела фигура, поднявшись на несколько километров в воздух, прежде чем остановиться. Это был никто иной, как Хань Ли, и его истинная ось тяжелой воды вращалась в воздухе за его спиной. Сразу же после этого из воды вырвалась золотая фигура, и это был никто иной, как коренастый мужчина, которого Хань Ли только что отправил в море. В этот момент все его тело как будто было покрыто слоем золотой краски. Из всех его отверстий лилась золотая кровь, и он горько сожалел о своем решении бросить вызов Хань Ли в одиночку. Он был вынужден проглотить пилюлю золотой гнили, которую лелеял много лет, и только тогда он смог противостоять шквалу свирепых атак Хань Ли. Он понятия не имел, что это за черное колесо сокровища Хань Ли. Это явно было сокровище водного атрибута, но оно было невероятно тяжелым, как будто содержало в себе целый океан. Взмахнув запястьем, он достал из ладони белый костяной осколок. На поверхности костяного осколка были выгравированы своеобразные малиновые узоры, и они испускали слабые энергетические колебания. На лице коренастого мужчины появилось нерешительное выражение, когда он посмотрел на костяной осколок в своей руке. Тем временем Хань Ли парил в воздухе, и его истинная ось тяжелой воды продолжала непрерывно вращаться за его спиной. Он взглянул на Целин-9 и обнаружил, что женщина в красном и худой старик постепенно заставляют его отступать, и в его глазах появилось слегка мрачное выражение, когда он перевел взгляд обратно на коренастого мужчину. Сердце коренастого мужчины тут же слегка ёкнуло при виде этого, и колебания в его глазах полностью исчезли, когда он соединил ладони, зажав между ними костяной осколок, и начал петь заклинание. Из промежутков между ладонями его рук начали подниматься клубы дыма, когда костяной осколок загорелся, превращаясь в лазурный огненный цветок лотоса, который выстрелил в воздух. Это пламя было известно как фосфорное пламя костей, и это было чрезвычайно редкое пламя, которое могло возникнуть только при соблюдении набора чрезвычайно строгих особых условий. Кроме того, его можно было хранить только в специально изготовленных костяных осколках высокоуровневых демонических зверей. Это было чрезвычайно грозное пламя, но это также был одноразовый предмет, который можно было использовать только один раз,
и именно поэтому он так не решался выпустить его. Коренастый мужчина силой толкнул обе ладони в воздух, и огненный цветок лотоса с обманчиво высокой скоростью поплыл к Ханьле, достигнув расстояния не более 300 метров от него в мгновение ак. Внезапно из огненного цветка лотоса вырвались шары лазурного пламени, прежде чем бешено устремиться к Ханьле. Ханьли, естественно, не собирался позволять этому пламени соприкоснуться с его телом, и истинная ось тяжелой воды уже по его приказу заняла позицию перед ним. Он начал петь заклинание, и из оси вырвалась вспышка черного света, когда она зависла перед огненным цветком лотоса, как огромный черный щит. Однако даже после соприкосновения с истинной осью тяжелой воды фосфорное пламя костей не погасло. Вместо этого оно быстро охватило всю ось, испуская палящую ауру. Ханьли почувствовал, как по его истинной оси тяжелой воды прокатилась вспышка чрезвычайно странной силы, и, похоже, это заставило тяжелую воду испаряться, в результате чего вес оси уменьшился. Снижение веса было практически незначительным, но сердце Ханьли все равно слегка дрогнуло, когда он это обнаружил. Если бы он не очистил это лазурное пламя как можно скорее, он не знал, какое еще влияние оно окажет на его истинную ось тяжелой воды. Подумав об этом, он протянул руку вперед, и на его ладони сформировалась крошечная огненно-серебряная фигурка. Она повернулась, чтобы широко улыбнуться ему, а затем спрыгнула с его руки и превратилась в волну серебряного огня, которая налетела на истинную ось тяжелой воды, чтобы переплестись с фосфорным пламенем костей. Серебряное и лазурное пламя переплелось на поверхности оси, и к чести фосфорного пламени костей, оно было способно временно противостоять сущности огненного ворона, и ни одно из них не смогло поглотить другое. Глава 288. Спасен в самый последний момент. Пока пламя сущности и фосфорное пламя костей сражались друг с другом, Ханьли сложил одной рукой ручную печать, затем, взмахнув запястьем, достал лазурный длинный меч и вышел из-за истинной оси тяжелой воды, прежде чем броситься прямо на коренастого мужчину. Коренастый мужчина тут же переключился на другую ручную печать, увидев это, и из огненного лазурного цветка лотоса вырвались шары лазурного пламени, прежде чем устремиться к Ханьли. В ответ Ханьли взмахнул своим длинным мечом в воздухе, выпуская серию проекций меча, которые расцвели, как цветок лотоса, перед ним, чтобы отразить лазурные огненные шары. Это пламя должно было быть чрезвычайно липким, о чем свидетельствует тот факт, что оно смогло мгновенно прилипнуть к истинной оси тяжелой воды, но, к удивлению коренастого мужчины, оно совсем не смогло прилипнуть к лазурному длинному мечу. Он стиснул зубы, прежде чем выплюнуть изо рта сгусток кровяной эссенции, а затем указал на него пальцем, и сгусток кровяной эссенции мгновенно превратился в облако кровавого тумана, которое в одно мгновение исчезло в огненном лазурном цветке лотоса. Огненный цветок лотоса тут же начал быстро вращаться, и все его лепестки задрожали, прежде чем выстрелить в воздух, превращаясь в серию огненно-лазурных лезвий, которые всеохватной волной обрушились на Ханьли. Ханьли неторопливо сложил одной рукой ручную печать, а другой рукой взмахнул мечом в воздухе, мгновенно выпустив бесчисленные массивные проекции меча, которые устремились к коренастому мужчине. Волна проекции меча казалась довольно хаотичной, как дезорганизованная армия без генерала, несущаяся по воздуху казалось бы совершенно беспорядочно, но каким-то образом им удавалось сдерживать все огненно-лазурные лезвия. Во второй раз в сердце коренастого мужчины возникло странное чувство, и он решил, что продолжать эту битву слишком рискованно. Подумав об этом, он переключился на другую ручную печать, прежде чем хлопнуть в ладоши. Раздался оглушительный грохот, когда огненно-лазурный цветок лотоса раздулся до размеров, в несколько раз превышающих его первоначальный размер, после чего все его лепестки яростно взорвались, создав море лазурного пламени, которое поглотило всю волну проекции меча. Внезапно все небо заполнилось проекциями меча и лазурным пламенем, посылая волны палящего жара и ауру непревзойденной остроты, извергающуюся во всех направлениях. Сделав все это, коренастый мужчина без колебаний соединил указательный и средний пальцы, и между его кончиками пальцев загорелся золотой талисман, после чего он исчез с места среди вспышки золотого света. Однако затем в нескольких десятках километров от него из воздуха внезапно появился массивный лазурный длинный меч, и коренастый мужчина в полосе золотого света с безошибочной точностью ударил по его лезвию, но мгновенно был разрезан пополам. Сразу же после этого из его тела возникла фиолетовая зарождающаяся душа, идентичная по внешности коренастому мужчине, прежде чем улететь с испуганным выражением лица, только чтобы попасть в большую серебряную сеть, прежде чем она смогла улететь далеко. Раздался треск, когда зарождающаяся душа была превращена в столб дыма, который развеял ветер. Даже в тот самый момент, прежде чем умереть, коренастый мужчина понятия не имел, как Ханьли смог преодолеть расстояние в десятки километров в мгновение ак, чтобы перехватить его. Как оказалось, это было очень просто.
В тот момент, когда коренастый мужчина взорвал свое фосфорное пламя костей, Хань Ли уже активировал свою способность реверсивной священной оси, чтобы увеличить свою собственную скорость, что позволило ему преодолеть огромное расстояние в мгновение ак. Хань Ли взмахнул рукавом в воздухе, чтобы убрать лазурный длинный меч, а затем сделал манящий жест к трупу коренастого мужчины, и браслет для хранения, и кольцо для хранения мужчины быстро прилетели к нему в руки. Потратив некоторое время на осмотр содержимого сокровищниц, он с большим удовольствием обнаружил, что сделал очень хорошую добычу и убрал эти сокровищницы, прежде чем полететь обратно к своей истинной оси тяжелой воды. Без поддержки бессмертной духовной силы коренастого мужчины фосфорное пламя костей не могло сравниться с сущностью огненного ворона и уже было поглощено. В этот момент сущность огненного ворона находился в своей миниатюрной человекоподобной форме, и он сидел на истинной оси тяжелой воды, болтая своими маленькими ножками взад-вперед с блаженным выражением лица. Заметив возвращение Хань Ли, он тут же вернулся в форму серебряного огненного ворона, прежде чем полететь к нему. Хань Ли улыбнулся, подняв руку, чтобы огненный ворон мог вернуться в его рукав. Затем он перевел взгляд на гигантскую марионетку и обнаружил, что как культиваторы секты священных марионеток, так и культиваторы вездесущего павильона уже понесли серьезные потери. Несколько культиваторов Великого Вознесения и интеграции тела вездесущего павильона ускользнули из битвы, прежде чем полететь к гигантской марионетке, надеясь уничтожить ее, чтобы световой барьер, охватывающий главный остров, был разрушен. Однако прежде чем они смогли даже приблизиться, гигантская марионетка внезапно повернула свое тело к ним, и руны на ее гигантском серебряном лезвии засветились, прежде чем выпустить порывы свирепого ветра, который устремился прямо к надвигающимся нарушителям. Порывы ветра несли бесчисленные лезвия ветра, и они в мгновение ак подхватили ближайших культиваторов вездесущего павильона. Эти культиваторы поспешно призвали свои защитные сокровища, но им удалось сдержать лезвие ветра всего на несколько мгновений, прежде чем их тела были разорваны на части, а их зарождающиеся души едва смогли спастись. Видя, что гигантская марионетка может прекрасно защитить себя, Хань Ли начал лететь к Целинь-9, за ним следовала его истинная ось тяжелой воды. На этом этапе битвы ситуация для Целинь-9 стала довольно ужасной. После превращения в ту женщину в красном платье у пышнотелой женщины не только повысился уровень совершенствования, но даже ее способности претерпели радикальные изменения. Кроме того, ее красный зонтик из промасленной бумаги был чрезвычайно хлопотным в обращении, он был способен выпускать тонкие красные нити на любого, кто находился под ним, и если кто-то попадал в эти красные нити, его циркуляция бессмертной духовной силы становилась очень вялой. К счастью, ослепительный свет, излучаемый его золотым мечом с 9 звездами, образовал вокруг него защитный барьер, чтобы сдерживать красные нити, поэтому он оставался в значительной степени незатронутым. К этому моменту Золотой Тигр, который был выпущен из старинного золотого зеркала, уже был изранен, но он все еще постоянно рыскал рядом с ним, защищая его от любых потенциальных тайных атак со стороны двух его противников. Гигантский лазурный питон, выпущенный ранее худым стариком, уже был разорван на части Золотым Тигром, и было ясно, что он намеревался забрать Золотое Зеркало, чтобы компенсировать эту потерю после того, как Целинь-9 будет убит. «Мы должны покончить с этим сейчас», женщина в красном уже заметила, что Хань Ли приближается, и в ее глазах промелькнул намек на убийственное намерение, когда она обняла руками, чтобы призвать малиновую лютню, которая была прозрачной, как нефрит. Она начала нежно перебирать струны лютни, издавая звук, от которого у Целинь-9 тут же побежали мурашки по коже. Не потому, что звук был чрезвычайно неприятным. Вместо этого это был очень четкий и чистый звук, который был очень приятен для слуха, но как только женщина начала играть на лютне, зонтик из промасленной бумаги над Целинь-9 внезапно увеличился вдвое по сравнению с первоначальным размером. Малиновые нити, спускающиеся с зонтика, также становились все плотнее, и они набрасывались на него, как гнездо духовных змей, двигаясь в несколько раз быстрее своей первоначальной скорости. В то же время худой старик тоже начал действовать. Он поднял руку, чтобы выпустить трехцветное кольцо, которое пролетело по воздуху, прежде чем превратиться в бесчисленные трехцветные проекции кольца, чтобы поймать Золотого Тигра. Тем временем сам худой старик призрачным образом появился над Целинь-9, а затем взмахнул рукавом в воздухе, послав полосу ослепительного света меча длиной более 30 метров, устремившуюся к нему. У Целинь-9 не было другого выбора, кроме как отвести Золотое Зеркало, чтобы отразить надвигающуюся полосу света меча, но в результате его спина осталась незащищенной, и несколько красных нитей быстро пронзили его плечо и спину. Как только красные нити пронзили его тело, они тут же начали пускать побеги, которые зарывались в его плоть, как корни растения. Целинь-9 тут же почувствовал, как по его плечу и руке распространяется онемение, и, что еще более тревожно, его бессмертная духовная сила стала чрезвычайно вялой.
Как раз в этот момент он краем глаза заметил черную тень, несущуюся к нему, и как раз в тот момент, когда он собирался использовать спасательный талисман, чтобы спастись из этой ужасной ситуации, перед ним в нескольких сантиметрах от его груди промелькнуло светящееся черное колесо, чтобы защитить его от надвигающегося темно-зеленого кинжала. Сразу же после этого в мгновение рядом с ним появилась фигура, и взмахом меча все красные нити, которые зарылись в его тело, были мгновенно перерезаны. Эти перерезанные нити быстро приобрели безжизненный серый цвет, как лианы, лишённые питательных веществ, и циркуляция бессмертной духовной силы Целинь-9 вернулась в норму. «Я твой должник, товарищ Даос», — торжественным голосом сказал Целинь-9, взглянув на Хань Ли. «Давайте сначала разберемся с этими двумя, а потом уже будем говорить о чем то еще», — сказал Хань Ли. Целинь-9 кивнул в ответ и согнул плечо, чтобы обнаружить, что онемение, которое он испытывал раньше, уже полностью исчезло. Тем временем худой старик и женщина в красном тоже сошлись вместе, и, обменявшись взглядами, каждый из них смог увидеть свое собственное изумление, отраженное в глазах другого. Они считали Хань Ли более слабым из двух своих противников, но он не только убил их товарища за очень короткое время, но и смог в одиночку отразить обе их атаки с поразительной легкостью. «Я не собираюсь оставаться здесь, чтобы сражаться в проигранной битве», вздохнул худой старик, а затем без колебаний тут же умчался полосой света. Хитрый старый ублюдок вырубилась себе под нос женщина в красном. Использовав это сокровище-татуировку из человеческой кожи, она уже сильно истощила свою бессмертную духовную силу, и она думала, что, по крайней мере, они с худым стариком смогут убить Целинь-9, чтобы получить какую-то добычу, но их план был сорван Хань Ли. Поскольку худой старик спасался бегством, она, естественно, не собиралась оставаться и в одиночку сражаться с дуэтом Хань Ли. Таким образом, красный зонтик из промасленной бумаги внезапно по ее приказу полетел обратно к ней, а затем унес ее с невероятной скоростью. Глава 289. Провал переговоров. Целинь-9 был в ярости и, естественно, не хотел отпускать своих двух противников. «Ты думаешь, что можешь просто нападать на меня, когда тебе вздумается, а потом уходить, когда тебе это удобно?» Как только его голос затих, он перевернул руку, чтобы достать золотой талисман, прежде чем взмахнуть им в воздухе, и талисман тут же вспыхнул золотым пламенем, которое превратилось в полосу света, окутавшую все его тело. Сразу же после этого он без предупреждения исчез с места, и благодаря своему духовному чутью Хань Ли смог обнаружить, что он телепортировался на несколько километров, чтобы перехватить женщину в красном. Затем он бросил взгляд на то направление, в котором убегал худой старик, с насмешкой в глазах. В следующее мгновение он втянул свою истинную ось тяжелой воды обратно в свое тело, после чего вокруг него появились дуги серебряной молнии, а затем в мгновение вспыхнули вокруг него, образуя формацию молнии радиусом около 3 метров. В десятках километров отсюда худой старик летел по воздуху над морем гроз, все его тело было окутано мутным слоем света. Какое ужасное невезение! Почему я должен был столкнуться с этими двумя уродами? Если бы я не сбежал, когда это сделал, я бы умер там. Внезапно брови старика сильно нахмурились, после чего он резко остановился, прежде чем отступить на 3 километра назад. В небе перед ним раздался громкий грохот, и из воздуха появилась обширная полоса молнии, прежде чем превратиться в круглую формацию молнии. Бесчисленные дуги молнии непрерывно вспыхивали среди раскатов грома, после чего молния исчезла, открыв никого иного, как Хань Ли. Я уже решил больше не принимать участие во всем этом. Учитывая, что мы оба члены гильдии странников, не могли бы вы отпустить меня на этот раз, товарищ Даос?» Взмолился старик. Хань Ли не торопился наносить удар, и он улыбнулся, отвечая: «Между нами нет личной вражды, поэтому я тоже не заинтересован в смертельной схватке, но ты только что чуть не убил моего товарища, и я не могу просто так это оставить. Разве ты не должен оставить что-нибудь в качестве компенсации, в таком случае, как ты хочешь уладить это дело?» Спросил худой старик, приподняв бровь. «Если я не ошибаюсь, это 30-тысячелетний цветок духа чертополоха, который я чувствую на тебе, верно?» Спросил Хань Ли с улыбкой. Еще когда троица культиваторов вездесущего павильона впервые прибыла на остров, Хань Ли уже почувствовал, что худой старик несет 30-тысячелетний цветок духа чертополоха благодаря своему огромному духовному чутью, и тут же он решил, что это то, что он определенно должен заполучить, поскольку тычинка цветка духа чертополоха была одним из ингредиентов, указанных в его рецепте пилюли Да. Выражение лица худого старика мгновенно слегка помрачнело, услышав это. Он действительно нес на себе цветок духа чертополоха, и из-за того, что это был живой экземпляр, он не мог положить его в свой браслет для хранения. Кроме того, он получил цветок незадолго до того, как отправился на эту миссию, поэтому он временно хранил его в специальной нефритовой шкатулке. Однако он уже наложил на нефритовой шкатулке несколько печатей,
поэтому никто не должен был ее обнаружить. Может ли быть так, что этот человек обладает духовным чутьем, превосходящим даже духовное чутье Золотого Бессмертного? Сердце старика слегка ёкнуло, когда ему пришла в голову эта мысль, но затем он отбросил эту мысль. Аура Ханьли говорила о том, что он был всего лишь на средней стадии истинного бессмертного, поэтому в глазах старика его духовное чутье никак не могло быть таким грозным. Вместо этого он, скорее всего, нес какое-то особое сокровище, которое позволяло ему обнаруживать духовные лекарства. Подумав об этом, старик обвел своим духовным чутьем окружающую местность, чтобы убедиться, что поблизости никого нет, а затем в полной мере высвободил свою огромную ауру, когда на его лице появилась холодная улыбка. «Ты зарываешься, товарищ Даос? Ты действительно думаешь, что можешь просто помыкать мной, как тебе заблагорассудится?» Ханьли уже определил, что тем из троицы, кто обладал самым высоким уровнем совершенствования, был вовсе не тот коренастый мужчина и не та пышнотелая женщина. Вместо этого это был этот хитрый старик, который все это время скрывал свою истинную силу. Вместо того, чтобы сразу же напасть на Ханьли, старик сначала попытался избежать битвы, притворившись слабым, поэтому было ясно, что он был тем, кто не уважал собственное достоинство и ставил выживание и прибыль превыше всего. Если бы он был готов отказаться от своего цветка духа чертополоха, Ханьли, естественно, был бы рад избежать ненужного кровопролития, но, поскольку переговоры провалились, битва была неизбежна. Никого больше не было, и Ханьли был уверен, что сможет одолеть своего противника в битве 1 на 1. Подумав об этом, он сложил обеими руками ручную печать, и его истинная ось тяжелой воды мгновенно появилась позади него среди вспышки черного света, а затем поднялась, быстро вращаясь, прежде чем по его приказу устремиться к старику. Серия черных волн, видимых невооруженным глазом, распространилась по воздуху вслед за осью, и как будто они грозили разорвать само пространство. Худой старик развел руки, чтобы вызвать трехцветное кольцо. Увидев это, и кольцо превратилось в обширную полосу проекций кольца, которые устремились к истинной оси тяжелой воды. Однако истинная ось тяжелой воды оказалась гораздо тяжелее, чем он предполагал, и она смогла с неостановимой силой прорваться сквозь бесчисленные слои проекций кольца, прежде чем с громким лязгом врезаться в само кольцо. Трехцветное кольцо смогло удержаться в целости всего мгновения, прежде чем разлететься на куски, и худой старик вздрогнул от отдачи, когда на его лице появился неестественный румянец. В то же время он сделал хватательное движение одной рукой, и в его руке появился большой желтый флаг длиной более 6 метров. На флаге было изображено бескрайнее пустынное пространство с 3 солнцами, висящими над ним, и он испускал иссушающую и палящую ауру. Старик сделал шаг вперед, крепко сжав руками древко флага, а затем силой взмахнул флагом в воздухе. Поверхность флага покрылась рябью, когда обширная полоса желтого песка бешено хлынула вперед, устремляясь к Ханьли всеохватывающей волной, затопившей все в радиусе почти 30 километров. Глаза Ханьли слегка сузились, когда в них вспыхнул синий свет, но он все еще не мог ясно видеть свое окружение. Он чувствовал себя так, как будто его поглотила песчаная буря, которая сильно ограничивала как его зрение, так и его духовное чутье, делая его неспособным определить местонахождение своего противника. Как раз в этот момент за его спиной внезапно раздался голос старика. «Попробуй на вкус мой перевал 3 солнц». Как только Ханьли обернулся, он тут же заметил 3 шара ослепительного белого света, которые быстро неслись к нему с 3 разных сторон, испуская волны палящего жара, пока они мчались по воздуху. Его брови слегка нахмурились при виде этого, и он как раз собирался предпринять какие-то уклончивые действия, когда внезапно обнаружил, что не может двигаться. Он посмотрел вниз и увидел, что слой белых кристаллов незаметно для него подкрался к его икрам, и он замерз на месте, как слой ледяных кристаллов. Сразу же после этого тот же материал начал появляться на его плечах, руках и груди, и он быстро распространился по всему остальному его телу. При ближайшем рассмотрении он обнаружил, что это были бесчисленные крошечные зерна полупрозрачного песка, которые были обожжены 3 солнцами до полупрозрачного кристаллического материала. Материал быстро распространился на его шею, обездвижив все его тело. Ханьли был встревожен таким поворотом событий, но не запаниковал. По его телу пробежал лазурный свет, и он как раз собирался вырваться из кристаллического материала, когда заметил, что худой старик внезапно появился рядом с ним, вонзая зеленый кинжал ему между бровей. Он холодно фыркнул, когда в его глазах промелькнул намек на золотой свет, и он высвободил вспышку огромного духовного чутья, чтобы охватить всю окружающую местность в радиусе нескольких десятков километров. Худой старик уже достиг Ханьли, но он заметил, что вокруг каждого из зрачков Ханьли появился круг из чрезвычайно крошечных рун, и он рефлекторно замедлил движение в качестве меры предосторожности. Как раз в этот момент голос Ханьли раздался с громкостью удара огромного гонга. Пусть небеса и земля будут очищены, его слова были подобны всемогущему указу, и весь желтый песок тут же утих.
Даже темные облака, висящие в небе, исчезли, и как будто вся область действительно была очищена. «Невозможно!» — воскликнул худой старик с изумленным выражением лица, когда он поспешно отскочил назад, чтобы увеличить расстояние между собой и Ханли. «Пусть небесный огонь снизойдет», — объявил Ханли, и с небес на него снизошла полоса белого света, превратившись во вспышку серебряного пламени, которая охватила все его тело. «Это невозможно. Даже Золотой Бессмертный не может воплощать вещи в реальность, как ему заблагорассудится». «Кто ты?» «Я отдам цветок», — испуганным голосом закричал худой старик, продолжая отступать назад. На лице Ханли появилась холодная улыбка, когда он усмехнулся. «Тебе не кажется, что слишком поздно говорить это сейчас?» Да будет молния, в следующее мгновение в небе из воздуха появился вихрь темных облаков, и в вихре непрерывно вспыхивала молния среди раскатов грома. Внезапно сверху на худого старика обрушилась молния синего цвета толщиной с чан с водой. Старик поспешно увернулся в сторону, но он только-только уклонился от первой молнии, когда с небес, как неумолимый шторм, обрушились бесчисленные другие молнии, отрезав все пути к бегству или отступлению. К этому моменту старик был так потрясен, что полностью потерял всякую волю к борьбе, и, продолжая уклоняться от молний, падающих с небес, он также призвал золотой талисман, который планировал использовать для облегчения своего побега. Однако как раз в этот момент Ханли внезапно исчез с места, только чтобы в следующее мгновение без предупреждения появиться за спиной старика, и на его руке появился слой золотых чешуек, когда он вонзил руку прямо в сердце старика. Затем золотой свет в его глазах постепенно угас, когда он отвел свое духовное чутье, и вся синяя молния в небе исчезла, открыв желтую песчаную бурю, которая бушевала все это время. Это была всего лишь иллюзия, пробормотал себе под нос худой старик с кривой улыбкой, когда свет в его глазах начал постепенно угасать. Однако затем из его глобелы вырвалась вспышка золотого света вместе со вспышкой мощных энергетических колебаний. К этому моменту старик знал, что ему не удастся сбежать, и он решил тут же взорвать свою зарождающуюся душу. В глазах Ханли промелькнул холодный блеск, когда из его руки вырвалась вспышка серебряного света среди громкого раската грома, и извержение серебряной молнии мгновенно уничтожило зарождающуюся душу старика, после чего его тело стало совершенно вялым и безжизненным. Глава 290. Наблюдение. Выражение лица Ханли слегка смягчилось при виде этого, но в то же время он тяжело дышал. Казалось, что он только что легко справился со своим противником, но на самом деле ситуация была гораздо опаснее, чем казалось. Слой кристаллического материала, который его запер, был чрезвычайно прочным, и даже с его чрезвычайно мощным физическим телом и огромной бессмертной духовной силой ему потребовалось бы не менее 5 секунд, чтобы вырваться, чего было бы более чем достаточно, чтобы предрешить его гибель. Если бы старик продолжил свою атаку, то Ханли был бы легкой мишенью. Хотя это правда, что его физическое тело было чрезвычайно мощным, его лоб никак не смогло бы выдержать прямой удар, и если бы его физическое тело пережило эту атаку, он бы определенно получил чрезвычайно тяжелые травмы. Следовательно, в качестве последней отчаянной попытки он высвободил свою способность домена мантры, чтобы посеять сомнения в сердце своего противника. После этого он обрушил на него иллюзорную полосу небесного огня, чтобы создать дымовую завесу для сущности огненного ворона, который возник, чтобы освободить его из слоя кристаллического вещества, а также убедить старика, что он действительно обладает силой контролировать все в этом пространстве. К тому моменту старик уже полностью потерял ориентацию, и Ханли воспользовался этим, используя свою способность реверсивной священной оси, чтобы нанести смертельный удар. Похоже, что все эти культиваторы истинного бессмертного имели в рукаве несколько козырей, поэтому мне придется быть более осторожным, когда я буду сталкиваться с ними в битве в дальнейшем. Подумав об этом, Ханли поднял руку, и из его рукава вырвалась вспышка лазурного света, прежде чем окутать тело старика, чтобы оно не упало в море. После этого он принял восстанавливающую пилюлю, а затем сел медитировать. К этому моменту было восстановлено менее 40 рун до времени на его священной оси мантры, и последовательное использование реверсивной священной оси сильно истощило как его тело, так и его бессмертную духовную силу. Некоторое время спустя он снова открыл глаза и бросил взгляд на тело худого старика, и после непродолжительных поисков он обнаружил длинную зеленую нефритовую шкатулку и лазурную маску тигра, спрятанные под воротником одеяния старика. На нефритовой шкатулке было приклеено несколько золотых и фиолетовых талисманов, чтобы скрыть ауру духовного растения внутри, и Ханли сорвал талисманы, прежде чем открыть шкатулку, чтобы увидеть фиолетовый духовный цветок с корнями, все еще полностью целыми. Весь цветок был полон духовной ци, и одного только его аромата было достаточно, чтобы вселить в него успокаивающее, расслабляющее чувство. Он еще недостаточно стар, чтобы его можно было использовать, но это определенно цветок духа чертополоха, которому более 30 тысяч лет.
Цветок духа чертополоха был чрезвычайно редким духовным растением, которое содержало в себе намек на силы закона, и даже его семя не было чем-то, что можно было найти в гильдии странников, поэтому для Хань Ли было определенно приятной неожиданностью заполучить его во время этой миссии. Если бы не этот цветок, он бы вообще не стал преследовать худого старика. Его миссия заключалась исключительно в защите секты священных марионеток, и ему, конечно же, было все равно, если кто-то из захватчиков сбежит. Закрыв нефритовую шкатулку, он также прикрепил к ней снятые талисманы, а затем добавил пару своих золотых талисманов, прежде чем осторожно спрятать ее под воротником своего одеяния. После этого он внимательнее присмотрелся к лазурной маске тигра и обнаружил, что на ней выгравировано число 11, такое же, как и на маске Байсюань, что указывало на то, что он не был культиватором из окрестностей континента Древнего Облака. Хань Ли как раз собирался уничтожить маску, когда ему внезапно пришла в голову мысль, и он решил сохранить маску и убрать ее. После этого он также забрал браслет для хранения старика, а также тот желтый флаг и его другие сокровища, а затем полетел обратно на остров. С тех пор, как он покинул остров, прошло совсем немного времени, и битва поблизости все еще бушевала. Однако культиваторы вездесущего павильона каким-то образом добавили в свои ряды еще около дюжины культиваторов Великого Вознесения, и из-за отсутствия Хань Ли и Целинь-9 они смогли полностью доминировать над культиваторами секты священных марионеток, которые были на грани уничтожения. Хань Ли смог оценить ситуацию издалека с помощью своего духовного чутья, поэтому, как только он прибыл на место происшествия, он тут же бросился в бой, убив всех культиваторов Великого Вознесения, вездесущего павильона за считанные мгновения, и все остальные культиваторы вездесущего павильона немедленно в слепой панике покинули место происшествия. Все культиваторы секты священных марионеток думали, что именно здесь их жизни подойдут к концу, и они были в восторге, увидев, как Хань Ли с легкостью меняет их судьбу. Их боевой дух мгновенно поднялся до небывалых высот, и они набросились на оставшихся культиваторов вездесущего павильона, чтобы полностью изгнать их с острова. Тем временем Хань Ли подлетел к гигантской марионетке, а затем огляделся и увидел, как Целинь-9 летит обратно на остров издалека. По пути он убил несколько десятков культиваторов вездесущего павильона, а затем быстро оказался рядом с Хань Ли. Он был покрыт множеством ран, а его одежда превратилась в лохмотья, что ясно указывало на то, что он тоже только что перенес тяжелую битву. У той женщины было немало козырей в рукаве. В конце концов, мне удалось уничтожить ее физическое тело, но ее зарождающейся душе удалось сбежать, слегка разочарованным голосом сказал Целинь-9. Если у нее было так много козырей в рукаве, то наверняка она была довольно богата, так что ты, должно быть, получил существенную добычу, верно, товарищ Даос Целинь-9? Спросил Хань Ли с улыбкой. У нее были некоторые сокровища и материалы, но ничего особо ценного, уклончиво ответил Целинь-9, чтобы замять эту тему. Как раз в этот момент с моря на восток внезапно раздался оглушительный взрыв, заставивший близлежащее пространство сильно задрожать. Сразу же после этого разноцветный световой барьер над главным островом несколько раз мигнул, прежде чем распасться на бесчисленные световые пятна, которые затем исчезли. Светящаяся пагода рядом с Хань Ли и Целинь-9 тоже несколько раз мигнула, прежде чем полностью погасла. Похоже, вездесущий павильон пришел чрезвычайно хорошо подготовленным. Нам удалось защитить наш остров, но некоторые другие острова пали, вздохнул Целинь-9. Ситуация выглядит немного напряженной, кивнул в ответ Хань Ли. Как ты думаешь, нам стоит что-нибудь сделать, товарищ Даос? Спросил Целинь-9. Я не припомню, чтобы нам давали какие-либо указания, кроме как защищать этот остров, ответил Хань Ли. Именно так. Нам поручили защищать этот остров, поэтому было бы разумно не покидать свой пост и пока просто наблюдать за битвой, усмехнулся Целинь-9. Хань Ли уклончиво кивнул в ответ, а затем бросил взгляд на главный остров, в его глазах вспыхнул синий свет. Все культиваторы вездесущего павильона были в восторге, увидев, что световой барьер, охватывающий главный остров, исчез, и они потратили немного времени на то, чтобы реорганизовать свои ряды, прежде чем сойтись к главному острову. Это был фундамент секты священных марионеток, поэтому, если они хотели получить лучшую добычу, то это было то место, куда им нужно было идти. После непродолжительной передышки битва продолжилась с еще большей ожесточенностью, чем раньше. Над главным островом тут же раздалась серия оглушительных взрывов, и даже сам главный остров непрерывно дрожал после мощных столкновений, происходящих над ним, как будто он вот-вот рухнет. Из-за неравномерного распределения сил на поле боя некоторые части оборонительной линии, где культиваторы вездесущего павильона имели численное преимущество, были быстро подавлены, и культиваторы вездесущего павильона тут же спикировали вниз к главному острову. Некоторые из самых смелых среди них прошли прямо мимо самого внешнего уровня острова и спустились на второй и даже третий уровни острова.
Однако все ограничения и ловушки, установленные на острове, были быстро запущены, и все культиваторы вездесущего павильона, которые безрассудно ворвались на главный остров, мгновенно столкнулись с яростным шквалом атак. Тем временем черные духовные лодки в темных облаках наверху также начали быстро спускаться к острову. Что касается механических кораблей, которые атаковали их ранее, то их защита была слишком хрупкой, а атаки не отличались разнообразием, поэтому они смогли уничтожить только 2 черные духовные лодки, прежде чем все они были уничтожены. 2 черные духовные лодки спускались к широкой реке на главном острове, но прежде чем пара духовных лодок успела приземлиться на поверхность воды, река внизу начала бурлить, как будто вода закипела. Как раз в этот момент из реки вылетело около дюжины невероятно толстых черных цепей, громко лязгая, когда они устремились к паре черных духовных лодок. Массивные металлические якоря, прикрепленные к концам цепей, с легкостью прошли сквозь защитные барьеры вокруг лодок, прежде чем вонзиться прямо в сами лодки. Сразу же после этого с речного дна внизу раздался скрежет шестеренок, а 2 духовные лодки сильно вздрогнули, когда все руны на их поверхности зажглись одновременно, когда они попытались изо всех сил подняться, чтобы вырваться из цепей. Внезапно над цепями появился слой синего света, и из синего света появились бесчисленные крошечные руны, выпустив вспышку огромной силы, которая слила цепи и всю реку воедино. Как будто вся река тянула вниз пару духовных лодок, а не только десяток цепей. Скрежет механизмов продолжал раздаваться, когда пара духовных лодок медленно опускалась все ниже и ниже, прежде чем упасть в воду, где они разлетелись на куски с оглушительным взрывом. Неподалеку около дюжины черепашьих марионеток выстроились в ряд, и духовные узоры на их панцирях ярко светились, когда они высоко подняли головы, выпуская из своих ртов столбы синего света в сторону спускающихся духовных лодок и культиваторов вездесущего павильона наверху. Весь остров погрузился в состояние полного хаоса, и все культиваторы секты священных марионеток, сражавшиеся в воздухе, немедленно спустились, чтобы усилить главный остров. На площади на главном острове появились несколько десятков культиваторов вездесущего павильона, и их возглавляла пара культиваторов истинного бессмертного, когда они вступили в ожесточенную битву с культиваторами секты священных марионеток на острове. Уровень совершенствования Байсюань был не очень высок, и в данный момент она держалась позади толпы, держа в одной руке серебряный длинный меч, а в другой — спасательный талисман, данный ей Юнни с настороженным выражением лица, осматривая свое окружение. Как только на главном острове завязалась битва, в бой начало вступать еще больше марионеток, и в результате силы секты священных марионеток внезапно значительно превосходили по численности культиваторов вездесущего павильона, создавая впечатление, что ситуация вот-вот изменится. Друзья, эти главы чисты от тактики. Секта священных марионеток и павильон вездесущего уничтожения рубятся не у кого больше магии, а чья голова холоднее. Самые яркие моменты — истинная ось тяжелой воды Ханьли, как целый океан давит врагов, а фосфорное пламя костей разъедает сами основы защит, а гигантские марионетки шинкуют нападающих невидимыми лезвиями ветра. Барьер главного острова рушится, цепи утаскивают черные корабли в глубину, и следующий шаг очевиден. Бой перейдет на улицы, секта выпустит самых страшных марионеток, а ученикам вроде Бай Суй Юань прятаться будет негде. Что будет дальше? Явный капкан уже сработал, а настоящий, скорее всего, еще впереди, в сердце острова. И на этом фоне у Ханьли появляется идеальный хаос, чтобы тихо урвать то, что ему реально нужно. Готовлю следующие главы. Увидимся.